сегодня 5 апреля. Оболонский залив стоит под льдом. Лед почти почернел. Вечер, солнце садится. Такие красивые краски. Рыжие цвета и пепельный лед. И чуть-чуть сизая поверхность воды. Красиво. Это мы вот рядом тут, у Покровского собора. Вот он, красавец. Совсем. Вот-вот растает. Красивая панорама. Чудесный вид на собор, на Оболонский залив. Один из первых дней весны. Поздний. Какие крикливые чайки. О, забрался на маленький пригорок и попал в теплую струю воздуха. На набережной воздух холодный, а здесь вдруг оказался теплым. Когда в армии приходилось ездить по сопкам и распадкам, особенно ближе к ночи на мотоцикле, на вершине сопки аж жарко, спускаешься вниз, распадок, и вдруг словно в холодную реку погружаешься. До озноба вдруг становится холодно. И потом на соседнюю сопку поднимаешься, опять рай.
Тепло, почти жарко. Холодный воздух стекает вниз с вершин долины. А нам вот на спортплощадку. С некоторых пор мы полюбили здесь бывать. Точнее, с осени прошлого года, когда этот парк Наталка, собственно, и был так прекрасно обустроен. Сделаны беседки. Здесь всегда весело. Никогда не скучно, даже ночью здесь горят фонари. Рука, пацаны, рука, рука! Аматоры, а может даже и не аматоры, играют здесь в футбол. А кое-кто занимается гимнастикой, как мы грешны.